воде. Верите, что все так легко потерять. Я мечтаю побывать на море, и вся моя семья летит на море. Все с моря на море, там в коридоре, снизу бутылки в море. Мне 15 сегодня в школе. И вот за партой я, учебник и училка я в запаре для того, чтобы оценки все поисправлять. Мне так хочется на солнышке лежать. Я мечтаю побывать на море, и вся моя семья летит на море. Все в море, на кроме того, кто в коридоре, снизу пустила море. Мне 15 сегодня в школе. Сегодня в школе. А почему едет он, а не я? А я когда поеду в Египет? Можете попросить завязать шнурок? Вы знали, как приятно. Спасибо большое. А кто в этом году уже был на море? А кто не был на море? Вот оно, большинство. Слушайте, я недавно относительно